Не про. Да, дратите. да, Как ваше ничего? Ничего. Как ваше? Тоже ничего, живой, крепкий. Пока еще. Почему пока еще? Ну, все мы когда-то будем не очень живые, не очень крепкие. А, Пока вот. еще в этом смысле. В компост, так сказать, превратимся. Да, ну кто-то кто, ну, быстр... да, откуда? кто быстрее, кто-то. Откуда пришли? А откуда пришли туда и уйдем? Хочу, так сказать, высказать слова благодарности. Вы откуда? Я вижу ковбойскую шляпу. Сейчас живу в штате Техас, Соединенных О, Штатов. Республиканский штат. Трамповский. Mm -hmm. Ой, блядь, что-то мы уже на очке сидим из-за этого Трампа. А я хочу вас поблагодарить говоря. за него. Так а что ж поблагодарить? Он, блядь, он все как-то вот все рушит, все, что создавалось Десятилетиями все как-то рушится. Так все же для ромает. Россиюшки, же для нашей же. же, же. Да, не, не думаю, что он прям заботится о России. Ну, зато как какая польза? Значит, вооружение Украине приостановил поставку. Старлинг вот-вот отрубят. Финансирование отрубил фактически. Так, а разве а разве это благо для кого-то? Разве для это? Для России, хорошо? конечно, благо. Да, нет, для России. Украина может завтра проиграть, России все равно лучше не будет. Даже если вся Украина рухнет, всех украинцев убьют, России это ничего лучше, да ни, что? ничего хорошего не Вы что? Да? Россия Россия даже по словам, э, как его, господи, поляк был, э, бзержинский, бзержинский же ж, ваш американский поляк. Это же его еще слова были, когда во времена холодной войны, что Россия может быть э, империей только при одном условии, при наличии Украины. Никак иначе. Вот, собственно говоря, мы, значит, Украину захватим и станем такой же империей, как и вы, только лучше. Да вы можете. Россия может захватить Украину, Польшу, блядь, Финляндию. Вы все равно жить лучше не будете. Будем. А какая разница? Главное, чтобы вы хуже. Мы же потом и к вам придем. У нас же, вот, задач, у нас же задача вот. простая, чтобы вы жили в так же точно в говне. Вот. И мы этого добиваемся. Вот в этом вся какая проблема? Вот в этом Это вся же проблема? Это же счастье. Помните? А может быть к игр, бам! Д гербы добавятся другие. <свят> Помнишь, да? Я знаю, я же знаю русский принцип. Ничего, что у меня сдохла корова. Главное, чтобы у соседа тоже сдохло. Ну вот так вы же нам помогаете, в этом. это же прекрасно. Вы же выбрали да? президента, который нам в этом активно помогает. А заметьте, заметьте, вот после Польши, Литвы, Латвии, Эстонии, Молдовы, а это ненадолго, это все не Украина до Берингового пролива, а там 3 километра и Аляска. Не Далов, конечно, не Техас. Ну, аляска. А я вас умоляю. Ну, в смысле? В, Укра... Мы... в Украине три года, в Украине три года. Если бы российская армия, мне стыдно, я россиянин, мне стыдно за нашу армию. А ваша года армия Соптаться ваша армия российская или американская? Моя армия российская, я россиянин. Гражданин. Американец, я... я живу в США, но я не гражданин. Гражданин России? Да. Угу. Говорю, ну так смотри. возвращайтесь к нам. Что же вы? Но ну, я вижу, человек вы во всех отношениях положительный. Во каком звании ну, военно-учетная специальность у вас какая? Старший сержант. Это не специальность, это звание. Специальность тоже стрелок. Ну прекрасно. Ну и прекрасно. годиков то вам сколько? Так 47 годиков. Ну, еще можно, еще можно. выглядите его хорошо. Не, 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 спасибо, спасибо. Я как-нибудь воздержусь, спасибо. За жизнь никого не убивал, за жизнь никого не убивал и надеюсь, что не придется. Поэтому Ой, нет, это, спасибо, это вы я, зря так думаете, это вы зря. Вы сейчас как раз нам помогаете очень активно уничтожать врага физически. Пускай вы в этом на курок не нажимаете, как стрелок, но вы Согласен, активно нам но в этом Самая помогаете. большая, самая большая проблема, что это не враг. Как это не враг? Это не враг. Как это не враг? Вы собственного брата. Вы собственного брата назвали врагом, убиваете его, топчете его. Но Смысл? он вам не враг. В смысле, кто кто, кто это нам брат? Бандеровцы? Украинцы. Б а бандеровцы? Блять, ну вы же взрослый мужчина, вам сколько годиков? Больше, чем вам. Или ну, бандера? Еще, я еще застал. Кто такой Бандера? Ну как это кто? Кто такой Бандера? Степан Андре... Андреевич, приспешник. Ну, он сидел в немецком концлагере. Да вы что? Да, за что его туда посадили? За что? Ну, наверное, за что-то посадили. А за что туда посадили сына э, Сталина? Ну, за то, что он сын Сталина. Ну, и, наверное, Бандера сын Сталина. Это же Ленин. Ну, так вы же говорите, что Бандера фашист. Так а что, Власов же тоже фашист. Предал Россию, значит, фашист. Ну правильно. Что значит предал? Я вам больше того скажу, вы тоже фашист, вы же предали Россию. Почему я предал Россию? А, мало того, что предали Россию, вы еще и наверняка помогаете сейчас Трампу. Ну настоящий фашист. Вы думаете, мы с кем в Украине воюем? С украинцами? Нет. Мы давно уже закончилось. Я вас, я вас умоляю. Но все с американцами я вас... <с> Блядь, этот анекдот уже, что идет война с НАТО, но НАТО еще на войну не пришло, а это пиздец, конечно. НАТО уже пришло. И вы, вы старше меня, и вы верите, что там воюет кто-то, кроме украинцев. Вы видите, ну наемники, вы же во... видите на мне тропейную форму. Она же НАТОвская. У я, я Нял, понимаешь, сапога убитого НАТОвца. Я Лично. вас умоляю. Я вас умоляю. Что вы меня умоляете? Вы, же вы лучше приезжайте вы же ко мне, человек. подпишите контракт и давайте защищать родину. Вы же взрослый человек. Защищать войну. Взрослый, взрослый человек. Когда вы выезжаете за пределы родины, защищать родину, это не защита родины. Как это? Дон... это уже захватническая война. Как давайте. это захватническая? Донец с кон Конституции России, Луганск в Конституции России, Херсон Запорожье в Конституции России. Какая же тут чужая земля? Наша же в Конституции написано, Жешь. Так, Конституция тоже пишется же пишется В Конституции тоже было написано, что. -то Много вы... чего было написано. Ее изменяют. Ее меняют как грязную тряпку. Какой-то вы, же неправильный. Меняют. Какой же вы кон... неправильный русский. Боюсь, вам некуда будет. Я не русский. Я не русский. Хорошо. Я с какой-то неправильный россиянин. Ну почему неправильный россиянин? Что, россиянин не имеет права думать? У него не может быть мозгов. Он должен думать телевизором, ну, вообще как вы? Почему вы думаете, что я думаю телевизором? Я думаю, тем... Может... И... У меня просто, у меня просто, понимаете, от фуражки извилина осталась одна, она давила. Телевизор я не смотрю, я с американцами общаюсь, вот как с вами, например. Нет, у вас еще у вас еще одна есть. Это внизу, это не считается. Да, это не считается. Почему? Ну, она, это же извилина, тем не менее. А скажите, а в армии Дагестана вы не служили, нет? У Дагестана нет армии. Дагестан находится в составе Российской Федерации. А почему у Дагестана нет армии? Что? Дагестан это республика, у нее нет своей армии. Республика. Извините меня, пожалуйста. Германия тоже республика, Чехия тоже республика, Украина тоже республика. Что же вы мне форму управления Дагестан, в аргумента приводите? Дагестан это регион России. Ноль угу. пятый регион. Какая угу. армия может быть в Дагестане? Угу, угу, угу. Там есть российская армия. Угу. Окупацион... Я служил в российской О армии. В окупацион... А хотели бы служить в армии Дагестана, а не в российской? Нет, Дагестан, у нас же всего 3 миллиона человек. Какая армия? Какое государство? В Грузии тоже 3 Тем более миллиона у нас... человек. В Литве, в ну, Латвии Эстонии еще грузины. меньше. Грузины одна нация, а у нас 33 национальности, а самые Это вообще конфедерация. Спрашивайте про Дагестан. Я не знаю про Швейцарию. Я знаю за Дагестан. Я вам говорю про Дагестан. Вопросов нет. У нас. У нас грязня за власть между народами. Потому что у нас несколько крупных народов, и они всегда будут воевать за власть, и у нас не получится государство. А так, конечно, безусловно, мы вам устроим хорошую жизнь, и под нашим, так сказать, руководством вы заживете просто прекрасно. А так, никакой грязни не будет. Кто такой э, э, Имам Шамиль? Он же дагестанец, насколько мне известно. Конечно, Имам Шамиль это наш национальный герой. Он 25 лет воевал в царской России. Вот видишь, у него Дагестан, хватало. Чечня. У него хватало мозгов, да? Понимать, где враг. Ну, как, если, если в твой дом пришли люди с оружием, там пытаются захватить, убить, разумеется, понимали. Тогда это понимали. И тогда, наверное, все-таки была армия Дагестана. И она была абсолютно народной, да? Нет, Дагестан был разъединенными, разумного не было одного государства. Именно он был тем человеком, который пытался объединить он различные смог, народы? Он смог объединить. Он смог объединить, он смог поднять против общего врага и воевали 25 лет. Да. А скажи мне, пожалуйста, нет ли где-нибудь на территории Дагестана памятника генералу Ермолову? А, не слышал, честно говоря. А имаму Шамилю. Есть много. Нет. Много всяких памятников. А в Москве есть памятник Маму Шамилю? Не имею. Ну, так я тебе поведаю. То ли в Дагестане, то ли в Чечне, я сейчас врать не буду, памятник генерала Ермолову есть. А в Москве нет памятника имам Простите, а кто такой генерал Ермолов? Это тот, кто воевал с народами Кавказа, со стороны Российской империи. Ну, а что же тут хорошего-то? Для вас ничего. Именно благодаря... А для вас? А для России хорошо, но это же именно он принес... Вам. Ну зачем вы? Зачем? Причем из Россия? Это была Царская империя, это было совсем другое государство. Как? Причем чем Россия? У нас, возникла... Мы сегодня себя считаем наследниками еще Киевской Руси, а вы говорите совсем другое государство. Нет, нет, ну это как нет? У нас, у нас такая государственная, была... политика. У ну, нас государственная, государственная политика. У нас такая государственная политика. Мы считаем себя Сейчас. наследниками еще Киевской Руси. Хотя к ней мы отношения на самом деле-то мало имеем. Сейчас Россия может иметь любую политику. Сейчас она делает врагами весь мир. Ну, правда, сейчас Америка уже не враг, Америка уже друзья. Еще буквально позавчера Америка был враг, а теперь уже почти что друг Путин готов уже отдать редкоземельные металлы. Но это ладно, и, это оговорки. И, и как мне интересно, вот сейчас наши руководители будут объяснять, с кем же ж мы воюем на соседней земле. А зачем вам объяснять? Вы же терпили. Да. Мы все терпилы. Вы терпили, я терпила. Мы все, мы все терпим, мы все Вас послушаем. Это ну, причем при здесь я? Я вообще представитель малочисленного народа, я вам уже сказал. Три миллиона человек, включая женщин, детей, стариков и все. Это не не, мало, это не так мало, как вам кажется. А жаль, О, жаль. Сейчас правду, дай вас просимо, если вернеться. Якщо повернеться. Так, друзі, не забуваємо, що треба підтримувати українську армію. Посилання ви бачите на екрані. Не повернеться замерз.